А он смотрел на женщину свою. Небрежно собран хвостик на макушке. Нет той, что полюбил. Зачем терплю? От прежней страсти не летят подушки. Стоит здесь каждый вечер у плиты. Сейчас мне улыбнется. Скоро ужин. Наш брак, как на окне ее цветы. Он есть. Вот только мне давно не нужен. Она прошла, задев его рукой. Он вспомнил о брюнетке. Вот в ком сила. Я б в омут с головой ушел с такой. Все мысли лишь о ней. Так зацепило. Он подошел к окну и вслух сказал: приелся быт, вид из окна убогий. Прости, любить тебя я перестал. Расходятся у нас пути дороги. Она молчала, руки сжав в кулак. А он продолжил: я детей не брошу. Я буду помогать, но жить вот так, не хочется тащить такую ношу.